Топ-10 способов соблазнить мужчину без слов. Часть 3. 7. Красноречивая походка. Походка – одна из самых важных привычек девушки, которая во многом определяет ее характер и привычки. Именно походка формирует мнение о человеке не меньше, чем его внешний вид. Конечно, многим мужчинам нравится, когда женщина виляет бедрами и ходит легкой походкой, но тут тоже надо знать меру и не перестараться. 8. Отзеркаливание партнера. Ненавязчивое повторение движений незнакомца, на которого вы положили глаз, это особая психологическая методика. Благодаря тому, что вы буквально копируете объект вашего внимания, он начинает чувствовать с вами особую связь. Но тут тоже важно не перестараться, иначе незнакомец может подумать, что вы его пародируете или кривляете, и сразу же потерять к вам всякий интерес.